Время Глуховский район по различным причинам обходили газопроводы высокого давления, а когда решился вопрос прокладки газопровода высокого давления Шостка-Глухов, географическое расположение Слоуда в лизе этой магистрали сыграло очень важную роль. Но не этот фактор был решающий в том, что сегодня Слоуд первым из сельских населенных пунктов Глуховского района получил голубое топливо. Это произошло благодаря упорству и настойчивости прелога Петра Александровича, инициативности и разворотливости председателя колхоза имени Чапаева Кравченко Ивана Петровича, оперативности и исполнительности начальника СПМК 3 Яреська Анатолия Александровича и его подчиненных, помощи и поддержке руководства района. Планерки оперативки в Слоуте по строительству газопровода в Глуховском районе начали проводиться с мая 1992 -го года под руководством заместителя председателя исполкома районного совета Прелого Петра Александровича. Каждый понедельник. А вообще-то мы начали заниматься газом, а точнее Кравченко Иван Петрович, с 90 -го года. На сегодняшний день проложено подводящих сетей 1565 метров, среднего давления 120 метров, уличных сетей низкого давления 1076 метров, газифицировано 20 жилых домов и квартир Слоутчан по улицам Молодежной и Ленина. В ближайшее время планируем продолжать работу по газификации улиц Аничка, Чапаева, Советской, Новой, Мира, Лесной. Это самый густонаселенный район Слоута. Уже изготовлена проектная документация на газификацию 86 домов на этих улицах. Все домовладельцы уже знают, сколько и какого диаметра труб, кранов нужно купить каждому. У каждого почти есть котел и плита под природный газ. Им в первую очередь правление колхоза приобретало и продавало все необходимое для газификации домов. В настоящее время на разработке у проектантов находится документация на газификацию улиц Набережной, Озерной и Забой на 58 домов. Приход природного газа в слов – важная веха в истории нашего села. Митинг Разрешенный приход условного объявляется открытым. Монтажники газопровода, гости, случаются. Сегодняшний день можно по праву назвать историческим, а событие достойное по значимости не только в масштабе села, а и всего района. Слово первое село района, жителям которого пришел природный газ. А начиналось все с мечты и чисто человеческой зависти к тем людям, городов и области, где природный газ уже был. При непосредственном участии районного совета, поддержке областного совета, государства, в 1990 году было осуществлено проектирование газопровода Шостка. От имени организации хочу поздравить случаем с приходом газа, а также поблагодарить председателя КСП Ивана Петровича за соучастие в местной работе по прокладке газопровода Прела Петра Александровича и своих рабочих, которые здесь находятся. Вот Фарчикова Алексеенко, Слесарь Ковалев и Василенко, Федоренко и других членов коллектива, которые своим трудом этот газопровод этот газопровод проложили. Ну и пожелать всего самого лучшего в дальнейшем в нашей работе. Слово предоставляется председателю управления коллективного сельхозпредприятия имени Чапаева Ивану Петровичу Кравченко. Шановные товарищи, шановные все запрошенные на нас На наше свято, а сьогодні свято на нашій вулиці. Це велика і дуже терниста дорога була пройдена перш над все Петром Олександровичем Прилем, який, так сказати, ну, окрилив мене, будучи так сказати, поч... брав початок Глухівський район, а Глухівський район починався з Словота. І Петро Олександрович зацікавив мене і ми разом пробивали цей шлях. До Глуховського району і до села Словута. Я вдячний судьбі, що все-таки ну, долі, що все-таки односельчани повірили в те, що в Слову прийде газ. І це почалося перше за все від мене, а потім вже люди повірили в це. І на сьогодні Олександра Івановна говорила, що сьогодні вже готові ми прийняти 20 квартир. І до кінця 1995 року ще буде. Ведено нас до п'яти квартир. Велике спасибо всім будівельникам. Шановні товариші, дозвольте мені вручити цей ключ як символ великої подяки всіх нас і передати його експлуатаційникам Ористу Миколайовичу Авзінському і надіятися на те, що цей ключ вязатиметься символом і що газ при всіх тих негараздах буде в наших трубах і наповнене буде наше життя саме світлим майбутнє. Уважаємо мовчання. уважаемые гости, сегодня праздник. Может, не все еще ощутили, что это за праздник, но я почувствую, где особенно случайно почувствую, когда почувствует вкус газа. И сегодня, принимая эстафету как эксплуатационник, хотел бы от всей души, от всего сердца выразить благодарность тем, кто строил, кто хоть малость, чуточку своей души, своей идеи вложил в это строительство. Мне бы сегодня хотелось вспомнить тех, кто стоял в истоках строительства газопровода на Глуховщине. Зарождалось это 8 лет назад группой глуховчан, энтузиастов. И, в общем-то, сегодня видны плоды этих, этой идеи. В эту торжественную минуту не могу не сказать, что сегодняшним торжеством мы во многом обязаны тем, со своим ратным подвигом боролся за свободу и процветание нашего народа, не щадя жизни. И поэтому первый голубой факел по праву должен быть зажжен от вечного огня. Огня символа справедливости, свободы и процветания. Огня памяти, чести и духа Отечества. Право доставить факел от вечного огня у мемориального комплекса погибшего насельчанам и освободителям Слоута в годы войны предоставлено спонсор-инструктору КСП имени Чапаева, бывшему капитану команды, а ныне играющему тренеру, неоднократно чемпиону района футбольной команды Чапаевец и чемпиона области прошлого года волейбольной команды Чапаевец Левченко Александру Яковлевичу и юным спортсменам нашей школы Виктории Левченко, Саше Милютину, Оксане Мисик и Алёше Костюченко. Думаю, что выражу общее мнение строителей, наводчиков и эксплуатационников всех словчан если от всех нас поручу зажечь факел человеку, внесшему наибольший вклад в строительство газопровода в селе, председатель управления колхоза имени Чапаева Кравченко Ивану Петровичу.